Всех приветствую, друзья. Значит, сегодня разберем, почему в девяток, 14, 13 моделях и восьмерках стучит вот это вот ляда. Значит, несколько секретов вам открою. Значит, первое, что необходимо, так это проверить вот эти все крепления, чтобы они были плотно закреплены, так как этот стук идет тоже от них. Вот у меня, видите, все заглушечки хорошо сделаны. Второе, почему может стучать ляда, видите, она у меня уже начинает вот ржаветь. Нужно все будет смазывать чем-то. Второе, что я сделал, так это еще скрепит вот это вот крепление у нас пластиковое вокруг замка. Сюда я поставлял вот такие вот поролоновые вставочки. Они тоже не дают вот этому пластику стучать об металлический багажник. Следующее, это у нас вот этот вот пиптик, можно так сказать, часто выпадает и ляда попросту болтается. Он сюда вот заходит, и когда он выпадает, ляда вот так вот ходит ходором в разные стороны туда-сюда, и таким образом с этого ничего хорошего нету. Еще нужно обратить внимание на вот эти вот резинки. Их нужно подкручивать полностью до того момента, после проверять вот здесь, полностью ли они в крепление входят, упираются ли они в заднюю часть, так как раньше я этого не знал, просто ездил, а они у меня, как сказать, до конца не заходили, и ляда багажник полностью болтался сам по себе. И с этой стороны мы смотрим, проверяем, все отлично. Таким образом я устранил вот эти вот всякие движения ляды. Ну и еще одно, вот видите, вот такие, кстати, резинки очень трудно найти. Осталась она у меня одна. С этой стороны есть, а с этой стороны выпала. Кстати, если кто знает, где такую резинку можно приобрести отдельно, прошу написать вам комментарии мне. Буду вам признателен. Вот такие вот дела. И, кстати, задняя ляда тоже стучит. Это частая проблема. Здесь тоже нужно уделить много внимания для того, чтобы устранить этот вот скрип, стук. Кстати, буду заказывать новую ляду сзади. Кому помог, пишите, ставьте лайки. Всем пока.